падает дерево на глазах практически. Трещит. Как бы у меня щепки не полетели. А вот она вчера упала. Да. Могут щепки полететь. Надо отступить. Ну, сейчас я могу, кстати, помочь этому процессу немножечко. Он мой лагерь. Гнездо, он палатка видна. Правда, сюда плохо видно, но видно немного. Там коттеджи. Сейчас я хотел забраться на это дерево и заснять, как оно там. Вот. А там коробка военных времен бетонная. Вот. Совсем трухлявый. Давным-давно, 50 лет назад, наверное. Ну что, будем помогать процессу. Вот это еще дерево может завалиться. Не знаю, но вряд ли я сильно помогу. Хотя я, честно говоря, вряд ли оно сильно еще и упадет. Но мой вес по сравнению с весом дерева, конечно, не такой большой. Ладно. Вон как изогнулись. Ладно, это все опасно. Пойду я, пока цел. Мы такие желеобразные, так сказать. О! Вот теперь будет небольшое место, куда солнце будет достигать. Да, это вчера был ветер такой. Был ветер 11 метров в секунду. Причем не в порывах, а вообще постоянно. А в порывах был 20 с лишним. И вот шумел камыш, деревья гнулись. Сейчас засниму. Лианы стелятся по лесу, травы тут практически нету. Вот оно. Дерево. Наверное. Да нет, не гнилое. Вполне себе не трухлявое. Ну, кто его знает. Вообще, как будто как кое-где трухлявое, а так вообще нормальное. Вот. Так, вот я тут живу 2 года уже. Этот лес для меня как квартира какая-то такая. Ну ладно. Вот тут обойду. Завтра опубликую это видео, если получится. Да, большое дерево, большое. Такое же дерево может упасть на мою палатку. У меня там хоть и есть какой-то навесик, тент над палаткой, но я не думаю, что он задержит подобное дерево. Вот. Да. Они совсем свежие. Вот эти вот. Да сейчас опасненько, но я попробую. Все-таки рискую я, конечно. Да, вот что сейчас можно с этого дерева получить мне? Ну вот еще разломалось одно. Вон верхушка сломалась. Вот она. Да, вот, наверное, оно так стреляло, как из ружья такие были выстрелы. Что-то там еще ломается. Ну, вот такая картина. Ладно. Засниму свой лагерь, так и быть. Пару минут видео. Ну, как он издалека. Вот это военных времен коробка, но все-таки хочет оно ниже упасть, это дерево. Там ничего нет в этой коробке. Эту стенку вот я такую импровизированную сделал, небольшую, условную. Вон мой лагерь видно. Несколько защитных стенок вот так вот. Вот. Где, кстати, падают довольно-таки периодически. Раз, там, 2, 3, вон белка побежала. Причем черная белка. Не рыжая, а черная. Воруют у меня иногда хлеб. Прям залазят в сумки. Вот она. Ну и звук издает.
Ладно, уже ее не видать. Вот он мой лагерь. К нему типа подхожу. Вот. Ну что тут? Подмел сегодня. А листвы было много. Штразы мои валяются, заготовки. Что сегодня день грядущий нам готовит. Вот так вот. У меня тут воды много набрал. 100 литров я насчитал в этих бутылях. Тент вот этот расстилаю вот там. И вот понабрал воды. Ее можно даже использовать как питьевую, когда нет другой. Когда питьевой нет. Вот тут расстилаю тент, тут собираю воду. А сейчас у меня там суп и копчение. Вот дерево тоже упало, его распилили, я одну стащил эту. Вот у меня там вялится говядина, остаток языка. Я его ем. Один язык и кусок говядины 2 килограммов. Ну, это детям, не себе. Себе кусочек отрезаю, а все остальное ему.